Осторожно! Грипп птиц. Грипп птиц – особо опасная вирусная болезнь, передающаяся человеку от птицы. Заражение человека и домашней птицы происходит при контакте с инфицированной и мертвой птицей, через инфицированные корма, инвентарь и предметы ухода, при употреблении в пищу мяса и яиц больных птиц. Важно соблюдать меры профилактики, ежегодно прививать домашнюю птицу против гриппа, не допускать контакта домашней птицы с дикой, перелетной и синантропной птицей. Информация о проведении бесплатной вакцинации против гриппа птиц в социальных сетях в группе «Ветеринарная служба города Севастополя».